Всем привет! Я живу на природе. Вот уже неделю. Каждый день ночую на природе. Просыпаюсь до рассвета. Варю себе кашу на газовой горелке. Кофе. И сажусь работать вот так вот на красном пледе. Под звуки фортепиано, под звуки костра и под пение птиц. Ноутбук заряжается от солнца, как и все мои телефоны. Интернет ловит, жить можно, вода есть. Клещи, в принципе, не особо напрягают. Парочку я видел, снимал с себя. Немножко комариков появляться начинает. Но я задаюсь вопросом, почему люди предпочитают вечер, а не утро? Ведь утро настолько более волшебно, чем вечер. Вечером шумно, город шум дает, а с утра поют птицы, и такой свежак прям вот. И рассвет, он тоже красивее, на мой взгляд, чем закат. Лето наступило. В этом году апрель, по ощущениям, как май, как начало мая. И вот сейчас самое идеальное время для таких вылазок, потому что трава, она еще пока не проросла, и она вся равномерно растет. То есть здесь какой-то луг получился, как будто бы он искусственный. Да, очень красиво. План у меня такой. Сегодня есть 3 созвона на работе, на разных работах. Я их отстаю, отработаю, и дальше снова поеду в это же место, сюда, возле горы Тора. Тора Тау. Тау — это гора по-башкирски, поэтому гора называется просто Тора. Тора, по-моему, это же от еврейского, вот у них там Торы тоже есть. Интересное название. Да, обожаю эту гору. Всю ее уже облазил, изучил, и все окрестности здесь прекрасны. Природа прямо где-то напоминает какую-то Италию вообще. Здесь немножко облагоустроили. Вот я давайте вам покажу широкий угол. Здесь вот так вот оно выглядит. Здесь 2 дерева классных. Да, вечером сюда вернусь обязательно. Я возьму с собой, то есть я забыл взять блок, зарядник от MacBook и еще там парочку блоков. Все свои телефоны возьму. Также теплую одежду я забыл взять сегодня, поэтому я в машине, короче, заночевал, то есть в спальнике просто. У меня было открытое полностью окно в машине, чтобы был свежак и чтобы был какой-то, как сказать, фоновый звук от улицы, то есть от леса. Но эту ночь я буду все-таки прямо-таки лежать в спальнике на земле. Так приятнее. А с утра завтра у нас суббота, если мне брат не напишет вот, о том, что он тоже так хочет. Ну, по сути, мы сегодня должны с ним
так здесь провести время, то я с утра в субботу уже выдвигаюсь на юг. То есть это будет Казахстан сначала. Ну, сначала я в Оренбург еду, дальше проезжаю и, в общем, там до куда успею доехать. Машина у меня работает, в принципе, не глючит, ничего, радует меня. Кондиционера нет, конечно, нужно его заправить, но не хочется что-то в городе, там что-то шум какой-то, лазить. Вот настолько природа прямо таки балует. И, в общем, избаловался я уже природой. Городской шум как-то. Зеленый цвет. Зеленый цвет. Говорят, он успокаивает. Да, в природе есть все цвета. Зеленый, трава, синий — это небо, красный — это закат и рассвет. Иногда рассвет фиолетовый. В Казахстане тоже буду также в степях ночевать. Ну а потом, когда я вернусь из Казахстана с уже оформленной карточкой, я же туда еду, чтобы карточку оформить. То есть мне нужно оформить карточку виза. То я уже буду присматривать себе билеты в Аргентину. В Аргентину я буду стартовать после середины июля. Это связано немножко с астрологией. Да. Наука оказалась очень интересной, кстати. Настолько интересной, ну как наука. Уж не наука, наверное, а учение. Какое-то древнее учение. Оно меня настолько увлекло, что я там все поизучал, поставил всякие программы и даже открыл новый канал на YouTube. Канал называется «Астрология по-пистонски». Там такая аватарочка в форме вот этого астрологического круга. И первое видео я уже выложил. Видео о том, как нужно смотреть гороскопы от Анжелы Перл. Ну и, в принципе, любые гороскопы. То есть на какой знак зодиака нужно смотреть. Вот я думал, что я дева, а на самом деле нужно смотреть на другой знак зодиака. И не на один. И вообще ни на какой. То есть иногда вообще ничего не подходит, потому что на самом деле там никто никуда там не переходит, ни в какие дома. Ну, в общем, это уже на канале смотрите. Здесь я решил об этом больше не говорить. Все-таки нужно как-то разделять темы на YouTube. Вчера приобрел себе новую курилочку. Вот. Почему такую? Потому что она перезаправляемая, и в итоге я купил жидкость без никотина. Вот. Но она, правда, все равно, как сказать, я ее курил, но все равно что-то как-то хочется никотинчику. Вот. Я думаю, как-то миксовать. Но, кстати, когда я курю жидкость без никотина, я как-то еще больше вообще начинаю парить, получается, парить. Да, я знаю, как это делается, как бросается курение. Просто ударяешься с головой в спорт. Вот, допустим, вчера я очень много занимался спортом. То есть я и на гору поднялся, бегом вообще, бегом просто, не по лестнице даже, у нас здесь гора, на нее лестница идет. Даже не по лестнице я поднялся, а просто, как бы сбоку от лестницы. Причем в темпе таком, на пульсе где-то 165 поднимался вообще. Потом спустился тоже бегом. Потом еще на велике, то есть на велике объехал гору. Я еще, ну, в общем, да, то есть
велосипед тут со мной стоит. Вот. Я люблю свой велик. И я его точно буду брать. Я буду брать велосипед с собой в Аргентину. У меня давным-давно уже куплен чехол, большущий, громадный для велосипеда. Но если не брать с собой велосипед, зачем тогда я покупал чехол? Вот. Да. Я подумаю, какой велосипед именно брать. Скорее всего, это будет вот мой вот этот контринник. Ой, в смысле, стритовый велик. Надо будет его, конечно, починить, когда я приеду в Казахстан. Там снова та же самая проблема, которую я обычно чиню после зимы. После того, как я катаюсь зимой, я всю зиму катаюсь на велосипеде, тоже у меня шипованная резина. Вот. И, в общем, там каретка засаривается, и нужно ее менять каждый раз. Да, а вообще у меня еще есть такая мечта давняя. Это вот так же забомжевать зимой. Также зимой на природе отдохнуть, в палатке какую-то печку соорудить. Есть специальные печки для палаток. Там в палатке там дырочка, наверху, и там труба выходит, в общем. Как-то так интересно. Но это, конечно, холодно. Это не очень комфортно, действительно. Вот. И вот здесь вот можно с утра прямо всех лучше работать. Штиль. Вот вечером уже ветер, как обычно, и пыль немножко поднимается. Вот сейчас вообще никакой пыли. То есть после утра сейчас роса, конденсация, и вот вся пыль ушла. Пыли утром нет. И в этом особый кайф. Вся земля, она без пыли сейчас. Самый, конечно, кайф это вот после дождя ночью. Вот если ночью дождь, где-то в начале ночи, а потом с утра вот такая почва немножко сырая, зато вообще нет никакой пыли. Кстати, на фоне играет музыка Александра Чапмана Кэмпбелла. Вот. Если вам интересно. Я сейчас изучаю его треки на фортепиано. И один из них уже начал учить довольно-таки бодро. Приехал однажды к маме, сыграл у нее на фортепиано, пока она мылась в душе. Она такая выходит: о, ты что, играешь, что ли? Я думал, ты поставила что-то там, типа, на компьютере, короче. Фортепиано, уметь играть на фортепиано, это, конечно, огромный бонус для парня, потому что бывает так, что в путешествиях моих по странам разным захожу в какой-нибудь отель 5 звезд, и там стоит рояль. Я такой: а можно сыграть? Они такие: да, конечно. Вот. Я открываю и играю. В общем. А бывает так, что я знакомлюсь с какой-нибудь девушкой за границей, и я же запомнил, что там в этом отеле есть рояль. И вот я так, типа, делаю, все подстраиваю так, чтобы мы в этот отель зашли, как-то так, по пути. И я там сел и сыграл, в общем. То есть я уже натренировался на этом конкретном рояле. Вот. Так получаются такие интересные романчики. Очень интересно будет увидеть природу Аргентины. Меня, конечно же, интересует природа. И люди тоже. Природа, люди, вообще все интересует там в Аргентине, в Южной Америке. Я бы, может быть, прокатился бы на чем-нибудь по всей Аргентине. Вот. Я возьму себе туристический рюкзак. В общем, я уже понял, как я поеду, в каком формате. Это будет туристический рюкзак. Большущий такой рюкзак туристический. То есть там я должен буду спальник поместить, пенку. Да, вот, то есть в таком стиле, чтобы можно было палаточку разложить. Может быть, палатку возьму с собой, вот эту классную мою палатку, или, может быть, такую же новую закажу. Вот, палатка у меня Tramp Lair 3, очень крутая палатка, очень крутая. Вот. Или, может быть, я возьму эту палатку, но без тента. Ну, а если честно, там же тепло, то есть 15 градусов ночью максимум, поэтому можно вообще без палатки там ночевать. То есть нужна только пенка и спальник. А вообще можно даже и без пенки обойтись, на самом деле. Но пенка так чуть-чуть добавляет мягкости. Вот. И на велосипеде, в принципе, если так подумать, в принципе,
то можно на велосипеде прямо все это обколесить, и это будет прикольно по фану. Главное, чтобы ловил интернет, либо чтобы у меня не было такой большой загрузки по работе. У меня сейчас, в принципе, не особо большая загрузка. Да, и прямо кайфануть. Ну, 3 месяца, то есть 90 дней. Вот, 90 дней кайфануть просто по всей Аргентине на велике, короче, бомбануть. Да. Быть может, даже стоит ради этого какой-нибудь, может быть, контрийник взять со скоростями. Вот. Да. Но я хочу именно взять с собой. То есть сам здесь купить. Если я найду здесь какой-нибудь Заскар Эксперт или Заскар LE, в общем, такой старых годов, который мне нравился очень сильно, то я бы взял его. На этом стритовом велике прикольно, но он медленный, он не очень удобный для таких больших походов. Да, и было бы прикольненько так, с контактными педальками прокатиться по Аргентине, по пересеченке. Вот, по проселочным дорогам я бы поехал вообще. Да. А так можно и здесь, в принципе, в Башкирии покататься в таком же стиле. Взять велосипед, также соорудить, то есть протестировать, как бы можно протестировать, кстати. То есть собрать вот этот рюкзак, да, все туда положить, включая рабочие инструменты, зарядник, там, солнечная батарея, то есть все, что мне надо будет, положить и поехать по Башкирии на недельку, просто вот поработать целую неделю. И чтобы просто понять, а что, я смогу, вот это реально? Или мне что-то я забуду, может быть, ой, забыл взять, вот лучше бы это бы я взял с собой, как бы. Вот. Я думаю, что нужно так сделать. Такой у меня план. Да. Короче, вон там мое место находится. Чик. Вон там такой островок. Да. Красота. Солнце я вчера проводил, и вот сегодня я его встретил. Учитывая, что у нас ночь сейчас продолжается 8 часов, чуть меньше, 8 часов, от заката до рассвета. Ну, на самом деле спал я всего 4 часа. 4 часа поспал. Да, я проснулся сегодня, даже 3 утра не было еще. Там еще была ночь вообще. Я звезды наблюдал, созвездия. То есть я видел Арктур, звезда такая, Вега была, значит, ну, типа, там была, ну, не там, а вон там, короче, была Арктур, вон там была Вега, и вон там был Альтаир. То есть вот такая вот, как бы, в общем, смотрел. Мне очень интересна астрономия, астрология. Да. Хочу в итоге созвездие именно. Я даже видел созвездие Близнецов. То есть Марс был в Близнецах, там такой треугольник образовался. Я подумал, о, прикольно, какой-то треугольник. По-любому какое-то созвездие. Оказывается, это просто планета Марс, как бы, да? И сверху стоят как бы 2 точки, ну, 2 звезды, просто остальные как бы не видно. И я еще пока не знаю, как он выглядит. Я вот, допустим, знаю, как Большая Медведица выглядит, да? Все, наверное, знают. А вот как Близнецы созвездия выглядят, я не знаю. Вот, но вот теперь уже более-менее начинаю узнавать. Да, Марс в Близнецах. А, кстати, что интересно, прикольно, что на самом деле по гороскопам всяким, да, раскладкам, Марс сейчас не в Близнецах, а в следующем, где он там сейчас, в Раке, что ли, он там сейчас находится. Ну, в общем, эти все гороскопы, которые сейчас считаются, они устарели на 2000 лет. Вот, то есть уже созвездия по-другому сместились из-за прецессии земной оси. Поэтому по факту я вообще даже по обычному гороскопу не делаю, я лев. Вот. Я лев.
Солнце было в знаке Льва. Да, пытаешься вот себя познать. Что мы знаем о себе? Что я знаю о себе? Я все еще пытаюсь себя сам понять. Кто я? Что мне нужно? Нужна ли мне вот жена, за которой я сейчас гонюсь? Как бы ищу ее что-то где-то, встречаюсь там, в Тиндер залез, вот там. А нужна ли она мне на самом деле? Может, я какой-то цыган реально? Ведь, кстати, вы, наверное, не знаете, я не говорил, что я цыган. То есть у меня в крови как бы цыганство. У меня там бабка одна была цыганка. Да, а цыгане как живут? Вот так они живут. То есть, как бы, без квартиры, без ничего. Табор взял, поехал, переехал на новое место, все. Ну, там собрали какие-то домишки там по-быстрому. Вот это вот лайфстайл такой цыганский. Да. Цыган пистонский получается. Да. Сам себе дал имя такое. Классные кроссовки. Мне кажется, они у меня уже давно. Но вроде как эти кроссовки были на первом самом видео, по-моему. Но те кроссовки, которые были на самом первом видео, у меня украли в Малайзии, если кто помнит. А эти я купил уже на Бали. Мамка мне их подарила. То есть мама мне послала 5000 рублей, и я на них купил эти кроссовки. А сейчас они стоят, знаете сколько? 20 тысяч. Такие кроссовки стоят примерно. То есть это гель Cumulus. Это очень крутые. То есть они настолько более удобные, чем вот мои гель Sonoma. Это Asics. Они просто очень удобные, просто легкие и прямо... Они тебя побуждают на пробежку. Просто вот они тебя побуждают. Вот в гель Sonoma как бы они так не особо меня побуждают бегать, а эти прямо они меня заставляют просто пробегись, короче, так легко бегается, просто капец. Они здесь дырявые уже стали, здесь у меня нос. Сейчас я покажу. То есть, да, вот здесь вот у меня нос дырявый, да, стал. А так вот классный вообще кросс. Вот. Гель Cumulus.